Всем здорово! Решил прогуляться. Вчера выехал на мотоцикле. И сразу дождь начался, ливень. Постоянно как выходные, так дожди какие-то. Ну, сегодня последний выходной. И решил проехаться на велике. Мотоцикл не стал брать. О, красиво тут, друзья. Сейчас покажу. Во. Вон за мной какой-то куст непонятный. Цветочки, все красиво. Не выгоревшее. Но лето уже как бы шагает так уверенно вперед. Уже месяц просрал, я никуда не поехал толком. Вон там такой холм красивый. В камеру не такой красивый, наверное. Вот эти кусты валяются тут по дороге. Я не видел таких раньше. На велике классно, друзья. Вот честно скажу, передвигаясь по городу и не только, для меня велосипед остается самым приятным, интересным, увлекательным видом транспорта. Взаимодействие с организмом, ну, совсем. То есть на машине, на мотоцикле чуть-чуть не так. Это чехол для спальника и спальник там летний, британский. Так, водичка. Не уверен, что я тут ночевать буду, но костерчик сделаю и взял с собой рыбку, немножечко ее так засолил и на костре спеку. Баллон и горелку, наверное, использовать не буду сегодня. Тут куча дров. Другое дело, что они сырые, возможно. Все сырое. Честно говоря, дожди эти начинают раздражать уже. Так, попробую здесь сделать костер. Не знаю, то место мне что-то не понравилось совсем. Не хочет оно как-то идти навстречу. Все там сырое какое-то и внешне даже как-то так мрачновато там. У меня ж канал без матов. Не буду я нарушать традицию. Не, ну так, конечно, можно долго развивать пламя. Ну что ж, будет странно, если я домой поеду. Растопчу этот костер сейчас и поеду. Подписчики не поймут меня, поэтому для вас, друзья, тут мучаюсь, чтобы продолжить съемку. Ну и себя как туриста не дискредитировать. О, уже получше дела. Все, я доволен. Возможно, не видно, уже темно. Ну, скумбрия. Я один раз попробовал так
Зашел в магазин, думаю, что можно спечь. Ну, скумбрию. Раз попробовал уже, сколько я раз хожу, все меня устраивает. Ну, можно что-то другое попробовать. Вот. Но мне нравится. Я особо в еде не переборчивый. Поэтому все классно. Ну, вообще рыбу больше, чем мясо люблю. В принципе, всю рыбу. Речную. Ну, карасей я не особо, потому что было время, я малый ловил и продавал ее. И столько этих карасей было, что мне уже тошнило от них. О, годится. Хорошо так фонарик установил. Мне нравится. Вот подальше. И второй режимчик. Skillhunt H02. Очередная реклама. Действительно фонарь хороший. Конечно, относительно новых версий 0.3 он покрупнее. Где-то ограничен в функциях, каких-то новинках. Возможно, в управлении. Но в то же время тут все понятно по режимам. Друзья, хотел еще раз сказать, вот кто хочет купить снаряжение, там в походы ходить, не экономьте на элементах снаряжения вот основных. Рюкзак, спальник, коврик. Можно сэкономить на чем-то другом. Но вот эти, ну и одежда, конечно, особенно обувь не надо экономить. Ну, в принципе, ни на чем. Лучше вы, друзья, вместо айфона купите себе вот телефон попроще какой-то. Но мы не знаем, что будет завтра. А такие вещи, как спальный мешок, коврик, они ж могут пригодиться не только в каких-то развлечениях. У меня было там на дачу к бабушке приехала, там ну не топятся зимой, просто закрытая хата. Спальник беру с собой, сплю зимний, летний, вот у меня два только есть. Вот зимний купил, лежит спальник у меня, он меня мотивирует его брать и идти спать в лес, так как он есть. И последний раз видео мое было, там неудача, зимний лес, там я не помню как назвал, но, друзья, я не рассказывал, кстати. Короче, я оттуда, когда выбирался, началось вот у нас и в нашем городе, в Днепре, и в том районе одновременно большой снегопад. И прям стихийное бедствие. Я когда вернулся, этим же утром видел, что люди все пешком на работу идут, ездят, техника выбирает все. Вот. Ну, я вернусь, как я выходил с леса. Выхожу с леса, видео там было, как я все это собирал, искал там по снегам. Выхожу, и такой столб снега, что я ничего не видел. Благо этот фонарик работал, но все равно ничего не видно. Я так по краю леса проваливался, там под лед, там вода была. Ну, короче, выбрался. Только по краю леса шел, ориентировался, так как те места знаю. Ну и вышел. Вот. Но вспоминая вот то время, вот те ощущения, друзья, это прям наркотик. Я вот понимаю, кто любит путешествовать, вот зимние походы или там, ну, всякие очень экстремальные, сложные походы зимние. Я понимаю, что людей тянет туда. Потому что я вернулся туда, я вернулся в город, вспоминал вот те ощущения, впечатления, когда как бы вот эта опасность какая-то, у меня мысли такие были, что тут как бы, ну, очень быстро начался большой снег, я один довольно далеко от города, да и от самого населенного пункта был далеко от ближайшего, и разные мысли в голову лезут, как бы. Оно-то и холодно еще, и довольно-таки сильно было холодно.
Вот. И потом приезжаешь сюда, тут чаек, все как-то ну, однообразно, так все скучно. И вспоминаешь те моменты и думаешь, ой, да, что-то в этом есть. О, давайте подойдем к фонарю. О, капает что-то с нее. Как хорошо тут скиллхант устроился. Вот, друзья, Г-образный фонарик. Смотрите, как удобно, да? Плюс магнит в хвосте имеется. Можно на капот машины с внутренней части. Я думал чай сделать. Да не хочется что-то. Ну, может и сделать. Ладно. Ну что? Как всегда прекрасно. Вкус хороший. Мягкая, сочная. Ну что, друзья, показывать, рассказывать уже нечего. Все стемнело. Доем я сейчас это все, соберу шмотки и уйду. Вам желаю хорошего лета в очередной раз. Вот. Открывайте в себе что-то новое и позитивное. Вот. Так как я часто заметил, что нами руководствует вот, прошлое. Идешь, думаешь о чем-то, а мысли эти с прошлого. Можно пробовать все еще раз, попробовать. Вот, не ссылаясь на какие-то предшествующие там развязки, опыты наши.